моя земля, родимые просторы. У нас и реки, и поля, холмы, леса и горы. Народы как одна семья, хотя язык разный, но дружно мы свои сильны, и все живем прекрасно. Русская земля родная, традиция нам не счесть твоих. Другого мы не знаем края, где так бы почитали их. В далекую страну, на Руси, любимым занятием деревенских жителей были посиделки. После трудового дня собирались люди в какой-нибудь просторной избе, освещенной лучиной или свечой, пели песни.